Аускультация сердца. Для начала я должна объяснить пациенту суть проводимой методики, получить его согласие. Далее я должна обработать руки антисептическим средством и обработать фонендоскоп. Теперь для начала проведения аускультации я должна определить верхушечный толчок, расположить пальцы рук так, чтобы попасть на пятое межреберье среднеключичной линии. Определила. Здесь я определяю точку митрального клапана. Вдох, выдох, не дышать. Далее я перемещаюсь на правую парастернальную линию, второе межреберье. Здесь я определяю точку аортального клапана. Вдох, выдох, не дышать. Перемещаюсь в левую парастернальную линию, второе межреберье. Здесь я определяю точку клапана легочной артерии. Далее я перемещаюсь на основание мечевидного отростка, чуть правее. Здесь я определяю трехстворчатый клапан, точку трехстворчатого клапана. И последняя точка – это третье межреберье, дополнительная точка аортального клапана.